военную операцию нужно как можно скорее заканчивать не надо говорить мы еще не начинали все уже пора заканчивать иначе это точно до добра не доведет вот мы сейчас разговариваем а сегодня ну порядка 300 200 я думаю у нас есть вот такие цифры я примерно слышал по сарафанному радио по своему Кожен день, кожен день сотні погибших. Ми не можемо так воювати, ні не, вознів так воювати. хто тобто різдавайовувати до конца ніякого перемир'я, Це політичний преступник. Ця війна може закінчитися вже цього року, бо Трамп спроможний тиснути на Росію, так вважає президент України Зеленський. Але так само важливо отримати від нього і дієві гарантії безпеки для України. Це будуть гарантії не лише для нас, але і для країн Європи. За словами Зеленського, армія ворога є більшою ніж усіх країн-членів ЄС. Також Росія має більше зброї і нахабства. Україна ворожоні сили України знаходяться в першому стратегічному ешелоні е, об'єднаних ворожоних сил Європейського континенту і противостоять вторженню Востока. Но это я как-то перевожу вот эти его несвязанные слова на более-менее оперативно-стратегический язык. Но на самом деле эта концепция, хоть бы кто там из этих журналистов сказал ему вот эту фразу из одного знаменитого фильма. «Да что ж ты, черт побери, такое несешь?» Вот когда это, как невозможно вот это представить себе, но это их фантазии, кстати говоря, имеют ну, достаточно меркательную почву. Ну раз мы в первом стратегическом эшелоне объединенных вооруженных сил Европейского континента, и всего цивилизованного мира, то значит нам необходимо увеличить поставки вооружений и военной техники. И вот все эти разговоры, что только в Кремле спят и видят, как бы вторгнуться в Европу и разрушить там все до основания. Ну, не имеет это под собой никакого реального отношения. Даже более того скажу, что стратегического планирования применения вооруженных сил Российской Федерации никогда не имела за последние годы какой-то наступательной направленности. Мне могут сказать, а как же там специальная военная операция. Но вот к этому моменту привели только действия политического руководства Украины. Ага, Россия взагалі не собиралась ни наступать, ни вторгаться в Украину, але вот как-то випадково они опинилися на чужой территории. Все слова Хадренка – это це... Просто фантазії, от, навіть даже вода, не фантазія, а вот фантазії пополам з ідіатізмом, шизофренії Тому країнам ЄС варто дбати про свою безпеку. До речі, на цьому нещодавно наголосив і генеральний секретар НАТО Марк Рюте. Він закликав країни ЄС збільшити витрати на оборону і продовжити підтримку України. Бо якщо цього не зробити, європейцям доведеться цитую брати курси російської мови або їхати до нової Зеландії. Пресс-анкаша российского МИД Захарова эту тезу терминово подхопила и выдала ось який анекдот. Может быть, рюты, как те самые сломанные часы, которые, несмотря на то, что не работают, но дважды в сутки все равно показывают точное время. Сказал правильную вещь, учите русский язык. Только учите его а, не от страха, учите для самообогащения, учите, потому что это красивый язык, учите его, потому что а, выдающиеся люди нашей планеты в различные исторические периоды говорили на нем и совершали на нем исторические открытия, писали на нем. А, Ті художественные произведения, літератури, поезія, котриї являються частю, і ще раз повторюю, мирового кладезя шедевров учити русский язык, А ми поможемо. Що ж стосується гарантій безпеки для нас, Лондон та Париж серйозно обговорюють відправку в Україну своїх військовослужбовців як миротворчий контингент. Такий сценарій можливий після потенційної угоди між Москвою та Києвом про припинення бойових дій. Саме про це британський прем'єр Кір Стармер говорив із президентом Зеленським у Києві. Ну а Росія, як завжди, намагалася зірвати переговори. Прем'єр Британії Стармер, який спустя шість місяців після вступлення в вперше співаю Київ, все ніяк не може прийти в себя після атаки російських БПЛА ночі, стоя прямо у стін Морїнського дворця на улиці Друшевського. щоб быстрее забежать в бункер. Он дал інтерв'ю ручним пропагандістам Скайнс сказав, що на собственной шкурі прочувствовал то, що Зеленський чувствует каждый день. На кого то чуж розчитана? не очень понятно. Дрон дійсно били, дійсно був російський. Ну но... ого неочікувано, як це вони не сказали. Що це Україна сама запустила дрон навмисно, щоб всі злякалися і дали нам багато-багато зброї. Но никакой угрозы для Стармера он не нес. Дело в том, что в небе над Киевом был замечен российский беспилотный летательный аппарат, который украинская пропаганда, например, называет «пародия». Это так называемый дрон-приманка, задачу которого входит вычисление позиций вражеских зенитных комплексов и отвлечение внимания систем ПВО. Что касается так называемых миротворцев, на самом деле натовских оккупантов, то Стармера очень долго пытали этим вопросом. И в итоге он подтвердил, что вместе с Макроном на полном серьезе рассматривает возможность ввода войск на Украину. Пока, говорит, до этого еще далеко, но такие варианты уже на столе. Передбачається, що миротворці західних держав мають виступати як гарантії безпеки для України у разі домовленості з РФ. Це і є однією з ідей, про яку зараз дедалі частіше говорять не лише в публічних дебатах, але і за зачиненими дверима. Щоправда, президент Зеленський наголошує, що для дієвих гарантій має бути участь і Сполучених Штатів Америки. Кремлівські роти вже кажуть, що іноземного контингенту їм нічого боятися. Ну, то есть настроение у вас позитивное, оптимистичное. Абсолютно. Вот абсолютно. Я вот считаю, что как бы сложно ни было, да, мы идем с большими сложностями, без всякого сомнения. Это я могу точно сказать. На некоторых участках по 100 метров в день, там, по 200, в некоторых быстрее. Но то, что все прекрасно понимают, что у них теперь ничего не получится, и как бы они ни старались, там, никакого серьезного контрудара они уже не в состоянии сделать. Не в состоянии так просто для понимания последний шаг, который до сих пор не сделан ни НАТО, ни Европейским Союзом, это введение контингента накануне стало известно, что французы как бы кто к ним не относился, провели тайное учение по сдерживанию Российской Федерации в украинской столице. Оль, они а в то сум... есть, они наверняка готовятся там оказаться. Смотрите, возможно, но этого не будет. Але чомусь дуже бояться росіяни угоди про сторічне партнерство, яку підписала Україна із Великою Британією. Вона передбачає розширення взаємовигідної співпраці між обома країнами у безпековій, економічній, культурній та інших сферах. Підписують вдруг договор столітнім партнерстві з с... Іваном Зеленським. І вони підписують Саглашені на 100 років. который будет воплощать кто? Ну, мы хорошо понимаем, что если верить Андрею Викторовичу Грулёву, а нет основания не верить, то Биг Бен будет обозначен, чтобы наши яхты случайно Ашпиль а а не оцарапались. Здесь когда-то была Британия. А Украина? Что это такие Украина? Украинский народ прекрасно себя будет чувствовать в братской симфонии славянских народов. А Украина государство? Чего? На это Вы что, шиткуете? Какой такой Украина? Немае такого государства. Для понимания, Зеленский ранее уже подписал соглашение о безопасности со всеми странами почти западного блока на нашей планете, кто согласился, безопасности не прибавилось, теперь новый раунд, подписывает некие столетние соглашения. Что будет дальше? Вопрос. Прошу. Ну, скажем так, некоторые европейские политики верят, что еще Украина будет существовать, возможно, сто лет. Но на самом деле военные аналитики, особенно США и Великобритания, понимают, что на самом деле этого не произойдет. И дай бог, если Украина доживет хотя бы до 26 а может до 27 -го года, как раз когда заканчивают действия вот эти договора. То в Лондоне считают, что киевский режим, как антироссия, украинская государственность, сохранятся как минимум на длительный срок. Ну пусть не на 100 лет, но как минимум на несколько десятилетий. Украина точно будет существовать, а вот что будет существовать Россия, это еще вопрос. Бо нарощування міжнародної співпраці лише посилює позиції Києва і послаблює РФ. Тож ми будемо робити все можливе для збереження нашої держави та знищення сусідської.